Всем доброй ночи. Ни для кого не секрет, что народы Закавказья одни из древнейших коренных жителей гор, и у них было множество тайн и секретов для исцеления, для очищения, для убирания порч, сглазов и так далее. На основе древней легенды, поверья о том, что за 7 черных гор, за 7 черных скал живут определенные силы, которых называли девы. Славяне их называют дивами. То есть это, скажем так, духи-хранители, в этом случае гор. Древние божества, точно так же, как и джинны. И когда человеку нужна была помощь, то призывали эти силы, как бы их ни боялись, призывали с помощью определенного человека, либо передавали их имена в своей семье для того, чтобы в нужный момент в семье могли их призвать и попросить о помощи. 7 знаменитых девов, духов, хранителей гор, 7 братьев, которых звали на помощь в трудную минуту. Вот основываясь на этих древних поверьях, я создала и уже много лет активно, скажем, использую это и отдавала некоторым людям, которым хотела помочь и помогала. И хочу вам сказать, что результат отличный. Я стараюсь вам подарить как можно более проверенные вещи, чтобы быть спокойной, чтобы знать, что они наверняка будут работать. И они работают. Дорогие друзья, если у вас телесные недуги, они никак не покидают, естественно, вас лечить должны врачи. Но бывает, что у человека нет сил, бывает, что у человека не могут врачи найти, в чем проблема у него. Бывает, что у него нет возможности обратиться куда-либо за помощью, именно имея в виду к ведьме, может быть. Или параллельно чистке хочет оздоровить свой организм. Есть люди, у которых хронические болезни, они иногда обостряются, начинают болеть. Ведь чистка не говорит о том, что всю жизнь у вас не будет боли и болезней. Чистка – это немножко другое. Это на уровне энергетическом, да, убирается препятствие в жизни. Но телесные болезни в любом случае остаются. Время от времени они поднимают голову, начинают мучить человека. Вот в этом случае я вам дарю закавказское исцеление на армянском и грузинском языках. Это древние языки, и эти древние языки, они сохранили свою первозданность и энергию. Есть энергия языка, вибрация языка называется, которая действительно реально существующая вещь. И это, скажем так, чем древнее язык, тем сильнее слово произнесенные на этом языке. Итак, вам придется их читать на армянском и грузинском языках. Я буду читать медленно, подчеркивая каждое слово, чтобы вы могли легче как бы понять, о чем, что там сказано, да, уловить слова. А внизу потом мы распечатаем текст, и, естественно, вам будет намного легче. Я рекомендую прочитать любой из этих заговоров по 7 раз. Вы сами поймете, либо один из них сильнее вам помогает, да, любой, или армянский, или грузинский, который вам ближе будет. Может быть, и тот дополняют друг друга, потому что смысл слов тот же самый. И в одном месте, и в другом месте призыв этих 7 дивов и просьба унести и забрать
все ваши болезни, хвори и так далее. Но какой язык вам подойдет, даже интересно. Действия одинаковые. Нужна восковая свеча, нужна булавка. Вы будете читать, вот смотрите, когда вы будете читать, вы должны пронести вот так над своим телом. Будете зевать жутко, начнется зевота, значит, слезы польются градом. Читать темное время суток, желательно, когда солнце село уже. Значит, читайте, начитывайте, поплевывая в сторону, вот так, читая. 6 раз нужно читать каждый заговор. Немного прочитали, прозевали, значит, ну и в конце заговора берете вот над огнем, так держите, то есть вы сжигаете это. В конце, когда прочтете полностью, опять пронесете над огнем и в воду опустите, потом 3 раза пронесите по вашим губам, вот 3 раза, и закалите на себе эту булавку. 3 дня вы не должны снимать. Рубашку можете снять и так далее. Но 3 дня стирать не должны, иначе эффект пропадет. Если вы не можете в этой рубашке спать, положите эту рубашку под подушку хотя бы. Чтобы 3 дня, в общем, вот это было у вас. Читать нужно 3 дня подряд, по 7 раз, снимая эту булавку, снова, значит, читаем, вот так протирая. Яна внизу все распечатает, она очень все четко, ясно печатает, пишет, так что там объяснений не нужно будет вам искать, там все будет объяснено. Значит, вот так проносим, ну, по телу, хоть где. Прочитали 1 раз, да, пронося, значит, вот так держите над огнем, это все сжигаете. Потом еще раз, следующий раз, точно так же. 7 раз. Когда закончите 7-й раз, вот так опускаете воду, 3 раза проносите по губам. Ну, если вы будете только на одном языке читать. Если и на другом языке, то, значит, читайте 14 раз, получается. Еще и на другом языке 7 раз, точно так же движение повторяя. Потом закаляйте на себе. Этой водой умывайте лицо и руки. Вам немножко станет нехорошо, вас пошатает, значит, в глазах потемнеет. Это все нормально. В голове даже будет пульсировать, сердце начнет быстро биться. Это хорошо. У вас недуг собирается воедино. 3 дня подряд проведите, наберите терпение. В темное время суток 3 дня подряд наберите этот ритуал. Как только вам станет легче, возьмите черный хлеб, 7 одинаковых монет, пятаки так пятаки, там десятки, 7 одинаковых монет. Отнесите и оставьте возле любого дерева и говорите: дивам на откуп. Вам мои болезни, а мне здоровье. Отвернитесь и уходите, не глядя. И это можно делать и днем, это не обязательно ночью дожидаться. Я надеюсь, что вы все поняли. Если чего не поняли, потом спросите и объясним. Итак, начали. Я действия не буду показывать, потому что отвлекусь. Итак, глаза устали, поэтому действия я показывать не буду. Начали. Вначале на армянском языке. Йод сари хетев, йод сев кара параш, йод апаражի տակ, йод սև դև են նստած, յոթ դև, յոթ խև, յոթ քամու թևին նստած, իմ գլխով անցեք, իմ ցավը առեք, յոթ քարի տակ, յոթ սարի տակ, ձեր հետ տարեք. Амен. Это прочитали в конце их имена. Аздак, Барсам, Фарух, Гарсевас, Дирхам, Гурас, Захрам. Առողջացրեք իմ մարմինն ու հոգին. Амен. 7 раз. Читайте заговор, читайте их имена. Теперь на грузинском. Շվիդի շավիմ թե, շվիդի շավի քվա, շվիդ շավ քվիս քվեշ, շվիդի դևի զիս, իչտա. Շվիդի դևի, շվիդի շավի ձալի, շվիդ մքարիս պրթեբզե,
Чем тавзе мот гайярет. Чеми чири аигет цаигет. Швидим тазе, швиди квазе, гаималет. Амен. Читаю по слогам, чтобы вы могли потом произносить. Аздак, Барсам, Фарух, Гарсевас, Дирхам, Гурас, Захрам. Иджам Телет. Ме дачеми сули. Амен. Честно говоря, я прочитала, у меня аж прям немножко голова болела, голова перестала, но такое ощущение, что за ухо меня потянули вверх. Она очень сильная. 7 раз читая, каждый раз проносим над пламенем свечи. В конце опускаем воду, 3 раза по губам проносим, закаливаем на рубашке. Если читаете и тот, и этот заговор, то есть на 2 языках, значит 14 раз читайте. Я думаю, что повторять не нужно. Потом этой водой нужно умыть лицо и руки. Свеча должна догореть. Агарок можете просто выкинуть в мусорку. Это не имеет уже значения. Здоровья вам. И будьте осторожны. Делайте тогда, когда будете дома, не перед выходом, потому что может зашатать очень сильно. А головная боль прошла. Причем очень быстро. Ну, это неудивительно.